Ну, сейчас уже скоро смотреть надо. Мирские пленные награды вечному свету и заветному венцу. Христос Спаситель. Никто не сбросит своего креста, возносят честь, хвалу Творцу устами, кровью омытые Спасителя Христа. Христос Спаситель. Христос Спаситель, Спаситель наш. Чего вы гакаете? Понятно. Вы придумали на как решать эти вопросы? На ходу. А вот это Христос Спаситель. Как решить вопрос с бременскими музыкантами? У нас есть песня бременских музыкантов, которые прекрасно. Текста где? Нет. Там это ла-ла-ла, как извините. Вон едет. Вон Лена едет. Кто? Лена едет, Лена. Встречала Дмух. Костис, Надежда. Батюшки-то не звонят, дорогу не знаю, земля. Давай, Христос придет. Не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, чего бояться, ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами. И не жалея о прошлом ничего, Ну ничего, получилось, нет? Не получилось, но мы просто развернулись, а не выехали. Если Бог с нами, чего бояться, ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами. Свободу еще от житейских оков, Потерял. те, что зовутся житейское счастье, вся моя жизнь — это несколько слов. В тихой молитве перед причастием ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, чего бояться, ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами. Попробуйте, подойдите.
Да, да. Тебе никто ничего не показывает. Потом советует. Приехали, собрались. Так красиво. Солнце садится. Костер горит у нас, и из ямы дым столбом опять клубится. Мы споем, как нас Спаситель дивно спас. Наша радость отражается на лицах. В отдаленном этом месте хорошо. Хорошо. Воздух чистый оглашает пение птиц. Наш костер горит, как с углями горшок. Горшок. Звезды искрами рассыпались вниз. Круглый наш маяк давно в ночи. Заблудившимся и всем, кто ищет Бога, здесь услышишь о Спасителе по-новому начни. Путь небесный Ханаан тебе помогут. В отдаленном этом месте хорошо. Знаете, хорошо. Воздух чистый оглашает пение птиц. Наш костер горит, как с углями горшок. Пламя, пламя. Звезды искрами рассыпались вниз. Все таинственно пугает темнота. Картошка сгорит. Образ тьмы зловещей вечной пляшут тени. Жизнь без Бога и не жизнь, а маята. В судный день пред Ним преклонят все колени. В отдаленном этом месте хорошо. А я слышал, хорошо там, знаете. Чистый оглашает пение птиц. Наш костер горит, как с углями горшок. Звезды искрами рассыпались вниз. Если хочешь быть спасенным, поспеши. Это сделать и не завтра, а сегодня. Все содействует душа твоя в тиши. И не жди, что будет лучшая погода. В отдаленном этом месте хорошо. Хорошо там, где нас нет. Хорошо. Воздух чистый оглашает пение птиц. Фортус. Наш костер горит с углями горшок. Звезды искрами рассыпались вниз. Облака прольют слезу на твой костер. Лунный свет разгладит волосы, морщины. Теплый ветер вызывает на простор. Церковь Божию корабль среди пучины. В отдаленном этом месте хорошо. Вы сами знаете. Хорошо. Воздух чистый оглашает пение птиц. Наш костер горит, как с углями горшок. Звезды искрами рассыпались вниз. Там второй вариант еще есть. Второй вариант песни, найдите. Более длинный. Прямо Да я снимал. Я заснял, да. играет тот же мотив, та же песня. Надо еще Игнатьева. Второй вариант этой песни у кого есть? Как сидели пастухи у костра. Мы еще не родились. Антоний, поможешь? Благодари Богу просто. Сергей может начать. Ой, вернее, Александр. Он как Да, чтит. начни спой. Да. И Антоний потом поможет своими Ну, словами. новоначальной молитвой. Нет, тебя же. Не, тебя. А, новоначальная? Да, новоначальной. Молитвами святых Отец наших Господи и Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же здесь, и вся исполняя
сокровище благих и жизни подателю, приди вселися мы, и очистены от всякие скверны, и спаси, блаже, души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. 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 Давай, Антоний. Господи, я благодарю Тебя за день сегодняшний. Мы благодарим Тебя за день сегодняшний, за все милости и благости Твои, за то, что Ты нам дал собраться в этом благодатном краю, в этой христианской общине, где царит любовь, взаимопонимание, братская поддержка, молитва, которую Ты слышишь. За то, что управил Ты сердца наши, собраться здесь всем вместе. Благоволишь к нам, любишь нас безмерной своей любовью. Благослови нас, Господи, и мы Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аминь. Все, с Богом. Володь, что в машину надо? Машину, инструмент, все эти вот это, ведра с картошкой. Воду оставляйте, сейчас я залью костер сперва. Там как срезали все, картошку. Надо достать тогда. Тогда ведро с картошкой надо оставить. Ага. Да, достать надо. Она уже должна пропечься все. Максим, бежи, она побежала. Побежишь на машину? Здесь. А воду не уноси. Костер заливать. Да, костер. Ага. Так, я гружу. Да, грузи, брат. Ага. Кружки ложите в машину. Ну я могу забрать, так? Я сам аккуратно сейчас залью. Картошку еще достал. Да, там остатки картошки надо достать. А, надо ведро. И рукавицы. Ничего не видно. Мы завтра очищать будем и ставить на стол. Я буду где-то сюда. На завтра. Все, пойдем, да? Ну все, слава Богу за все. Аллилуйя.